тихих улиц. Каждый день то же, что вчера. В городке уже все проснулись, чтоб сказать с утра. Бонжур! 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 А вот наш булочник всегда готовый насущный хлеб продать всем нам. Каждый день, как и вчера, начинается с утра. В городке и шум, и гам. Доброе утро! Доброе утро, месье! Куда ты идешь? В книжную лавку. Я только что прочла чудную историю про фасолинку и великана и... Очень мило! Мари! Скорей! Батоны! Какая странная и неземная, чудная наконец! Будешь с книжкой в руках! Все витает в облаках. Ты чего? Она смешная, это Бен. Бонжур. Привет. Поклон от брата. Бонжур. Привет. А как жена? Мне 6 яиц. Дороговато. Ах, да, чего такая жизнь скучна. А, Бен. Доброе утро. Вот книга, которую я брала. Ты уже прочла? О, не могла оторваться. Есть что-нибудь новое? Со вчерашнего дня нет. Ну ничего, я возьму вот эту. Эту? Ты ее уже читала дважды. Это моя любимая. О дальних странах, об острых мечах, волшебных заклятиях и нежных речах. Раз она тебе так нравится, я тебе ее дарю. Ну что вы? Я настаиваю. Ну спасибо, большое спасибо. Какая странная и неземная, чуждая наша канитель. С узнишкой в руках, все витает в облаках. Для чего она смешная, это Бель? Ах, чудо есть на свете, лучше места в книге. Вновь сойдутся их пути. Ее красавицы зовут недаром, а нежный голос, как свирель. Но совсем другие мы, словно лето от зимы. Отличается она от нас. И нет ни ничего от нас, и много есть отличий нас от нас. Не промахнулся, Гастон! Ты величайший охотник в мире! Я знаю. Уж ты-то не пропустишь ни одного зверя. И ни одной девушки, кстати. Это правда, Лифу. И я остановил свой выбор на ней. Дочь изобретателя? Именно она. На этой счастливице я и женюсь. Но она же... Красивейшая девушка в городе. Я знаю, но... И поэтому она лучше всех. А разве я не достоин лучшей? Ну, конечно, я и говорю, ты достоин, но... С того момента, как ее увидел, нашел свою я в жизни цель. Здесь из девушек она, мне лишь нравится одна. Так что я решил, что я женюсь на Бель. Вот он идет, какой прелестный. Месье, ах, как он мил. Замри, умри, теперь воскреснет высокий стройный. Нас он покорит. Бонжур. Привет. Сюда. И это рыба. А виноград. Как сыр. Отрежь. Пардон, еще кусок. Дай мне пройти. Ваш хлеб. Балык не свет. Сушко. Мода ошиблась. Ну и кому такая жизнь нужна? Она, считай, уже моя жена. Всем прочим не читал, только каждому дано свое светло, улыбка у нее, мы очень любим все ее.